Всем привет! С вами Валя, и это вторая часть моего видео про мою школу. Сейчас будет обзор. Она называется Долой-Кукулука, переводится на русский «Начальная школа». Мы гуляем в парке каждую перемену. Это мое любимое место в школе. Мы играем тут по переменам, и еще мы ходим сюда на обеде. У каждого класса есть свое расписание, чтобы дети не сталкивались. Например, сегодня у меня было парк на обеде. В нашей школе мы изучаем много разных предметов. Мои любимые предметы – математика, английский, рисование и физкультура. Еще у нас есть иностранные языки. 10 часов в неделю английского, 2 часа немецкого, французского или греческого. На выбор тоже 2 часа. А это наша столовая. Но сейчас конец дня, и поэтому она закрыта. У нас 3 приема пищи. Завтрак. На завтрак у нас дают или фрукты, или какие-нибудь орешки. На обед всегда суп, второе и еще, возможно, какой-нибудь тортик. За последний прием пищи нам дают какой-нибудь кексик или еще какую-нибудь вкусняшку. Мне очень нравится. Это наш парк экологии. Тут стоит домик, или это класс, в котором занимается уроком экологии. На этом уроке мы изучаем про животных и окружающую природу. А вон там вот наш класс экологии.
Кстати, вот этот росточек посадила я, он пока еще не вырос. Вот это вот наш маленький зоопарк. Здесь живут красивые кролики. Здесь их 5. Хомячки, утки и разные птицы. Тут есть павлин. Моя любимая лошадь коричнево-черная. Ее зовут Валентина. Ее купили в прошлом году. Она взрослая. Наш учитель не мог подобрать имя, и я предложила свое, и он назвал ее так. Это шлема защита, чтобы если лошадь тебя нечаянно скинула, то ты не ударился. Но такое бывает иногда. Главное, что главное не шуметь. Нашу школу зовут ДОА. Переводится природа. Мы почти весь день проводим на природе. На переменках нас выпускают сюда, и мы можем гулять здесь. Мы дышим кипрским воздухом. Это наш класс. Вот это вот моя парта. Я сижу с мальчиком, и у меня есть 4 подружки. Тара, Шерифе, Экин и Мили. Они мои очень хорошие подружки. Я очень люблю свой класс, и каждый урок проходит здесь. Я очень люблю свою школу и хожу в нее с удовольствием. Ben çok seviyorum kitap okumayı.
Мой школьный день закончился. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь. Пока-пока!